Вот как бы мне уметь на высоком сидеть на татарской Привет, я Эдуард діля Приступа, музыкант, композитор, аранжировщик, продюсер. Рядом со мной сан продюсер альбома «Вершолюбок» в записи которого мы собственно использовали модель РД НТК Саша Дворецкий Привет. я думаю что он вот сейчас более подробно может описать работу с микрофоном а я добавлю на самом деле при работе с этим микрофоном я получил массу удовольствия он идеален для вокала и вполне хорош для инструментала. Но из-за того, что у нас есть некоторые дефекты помещения, то при записях некоторых инструментов он не подошел. Ну то есть получается, что если, а, то есть, если его еще протестировать на более хорошую озвучку там, заглушенном да, помещении, то вполне может быть, что инструментал он потянет. Стопадов. Ну, в принципе, это уже не, скажем так, не первая модель РД, которую там я пробую и в которую пою. То есть, помимо, концертного микрофона, РД НТК, я считаю, вариант цена-качество. Это, по-моему, вот идеально. Но при этом, конечно же, нужно хорошенечко глушить помещение. То есть вокал любой, Женский, мужской, да. Ну вот, собственно, пару, пару таких приятных и, и, и не очень приятных моментов. Но, скорее, больше приятных. В общем, спасибо Раде за НТК и вообще за то, что вы делаете. И Мусторгу отдельное спасибо от нас. Присоединяюсь. Ось як бы мы не Ось як бы мы не умели.